Все то, что в жизни происходит с нами, мы как-то странно делим пополам. Если радость, празднуем с друзьями. А с бедой приходим к матерям. Заняты работой и делами. День за днем в потоке суеты. Мы не часто думаем о маме. Слишком редко дарим ей цветы. И свои болезни носим к маме. И обиды к ней идем делить. И морщинки ей рисуем сами. Позабыв прощения попросить. Мы так редко маму обнимаем. Разучились маму целовать. Позвонить порою забываем. Некогда письмишко написать. Ну а мама все равно нас любит. Что бы ни случилось, не предаст. Все простит, обиды все забудет. Руку, душу, сердце все отдаст. И когда от мамы уезжаешь, отогревшись у ее любви, ты шепни: прости за все, родная, и прошу, подольше поживи.